Аускультация сердца. Существует 5 точек аускультации сердца. Начинаем с митрального клапана. Для того, чтобы определить первую точку аускультации, нам нужно определить верхушечный толчок. Находим верхушечный толчок и ставим стетоскоп. Левая рука ставится на сонную артерию для того, чтобы отличить первый тон от второго. Вторая точка аускультации – ортальный клапан. Во втором межреберье справа от грудины тоже выслушивается первый и второй тон. Третья точка аускультации – клапан легочной артерии. Во втором межреберье слева от грудины выслушивается первый и второй тон. Четвертая точка – основание мечевидного отростка справа от грудины. Четвертое межреберье выслушивается трехстворчатый клапан. Первый и второй тон. И дополнительная точка Боткина эрба. Место прикрепления третьей четвертого ребра грудины слева выслушивается ортальный клапан. Это дополнительная точка.